побольше. Здесь у нас 30 сантиметров идет, потом выдвижные 2 ящика. И потом остатки уже 4 отделения, полочки съемные какие-то, по-моему, нижние вот эти вот съемные идут, эти нет. В общем, сейчас будем собирать в эту зону. Стены более-менее прямые, но там есть перепады небольшие, по 5 миллиметров, в принципе, не так критично. Здесь уже все тоже принесли, занесли. Все это в лифт залазит, хорошо. Все, сейчас начинаем сборку.